Всем привет! У нас утречко 8:30. Сейчас идем в Магнит. У нас тут проблема с сахаром везде. В общем, мы никак не могли его купить. Сейчас бабушка звонит, получается утром рано. Говорит, в Магните появился сахар, причем недорого. 60 рублей. Мы вчера купили за 110. Пришлось, потому что закончился. В общем, сейчас мы идем закупать. Можно только по 3 пакета, правда, по 3 килограмма. Поэтому возьмем хотя бы 3, и бабушка еще взяла 3. Будет 6 пакетиков уже у нас. 6 килограмм. И плюс еще вот купили вчера килограмм. Так что отлично. Так, ну все, вот закупились мы с сахаром. Посмотрите, до чего мы докатились. В общем, пришлось вот столько взять сахарку. Думаю, нам хватит. Хотелось больше, но думаю, надо и другим людям тоже, как бы, конечно. Так, мы с Михой идем к логопеду. Миша обтирает остановку, пока не доехали мы до логопеда. Да, Миша? Сейчас будет весь грязный, как обычно. Ну, в принципе, как обычно. Ничего нового. Мы на занятия, а еще очень рано. У нас очень сильный ветер здесь, хоть и солнышко, конечно. И, в общем, мы решили зайти на качельки покататься. Сейчас покатаемся и пойдем домой. Ой, на занятия. Мама, Ну, пойдем. Тетя тоже, наверное, идет, будет заниматься сейчас. Я поняла, какая штучка. Ага. Ветер так дует, аж прям глаза слезят, если честно. Очень такой холодный, постоянный ветер. А солнышко пригревает все равно. Миш, что там написано? Что там написано? Что здесь написано? Зеленокумс, да? Молодец. Пойдем. Ух, да. Пойдем. Да, ветер, конечно, просто бешеный. Ты сам, что ли, будешь? Мишка, ты сам будешь? Давай я тебя покатаю. Садись, иди, подожди ее. Гляньте, как его закрутили. Ужас. Закрутили так, что теперь туда не залезешь нормально детям маленьким. А ну-ка, глянь, что сделали. Это специально сделали, чтобы не катался никто. Вот это да. Вот здесь хотя бы, может, пониже. Давай я тебя буду поднимать, теперь буду. Гляньте, какая высота. Ну это вообще. Безобразие, давай. Нет, рюкзак давай я положу. Сейчас будем что-то пробовать. Там не надо становиться же, ты чё? Блин, ты сейчас будешь грязный теперь. Давай. Надо садиться было туда. Аккуратно. Сейчас ты будешь как хрюшка, блин. Давай. Разлегся. Давай. Давай. Ой, холодно. Миш, ну ты весь решил вытереться и спереди, и сзади? Ну, так. От хрюнди, а? Давай. Сильно Давай. давай. Держись. Миш, ну зачем так делаешь? Перевернешься. И водите. Красота, да? А
потом, А не холодно так, а Мик? потом на вот эту. Ну, пойдешь на эту. На вот эту красивую. У меня аж нос прям задувает. Как. Убегай? Пошли туда, пошли. Ну иди. Опять туда? Миша. Вот так. Я устала. Вот так. Не. Сколько могу? Да, это 6. 6 давай. Ай, блин, вот я покатала, уже прям горло заболело. Ой, ужас. Гляньте, там все серое. Темное какое-то. А тут посветлее немножко, там потемнее. Мама все бешеная. Мама бешеная, что это? Она, блин, сильно меня Катаю. катает. Ну, я смотрю, ты держишься наконец-таки. Раньше он не держался так. Прям крепко так все хорошо держит. Молодец. Я даже не переживала. Умница. Давай. Уже сейчас скоро идти. Время летит прям. Мгм. Ну да. А что ты не одеваешь? Запыхался, наверное? Да. Ну давай отдохнем. Миша, как обычно, блин, оставил свои очки. А зачем ты их снял? Не надо их снимать, тогда ты их забываешь. Да. Пойдем. Да, ну Только передохни немножко. Не, давай вот это не пойду. Почему? А куда пойдем? Пойдем, где турники. А, Пойдешь? Там тоже есть качельки, по-моему. О, пойдем, там красиво, кстати. На турники давай. Пойдем, Хотя турники. бы на турники. Ну да, давай немножечко отдышись. Тяжело. Ой, Миша, Миша. Давай очки одевай, а то опять ты их забудешь. Зачем ты их снял? Не нравятся они тебе, что ли? Нравится, конечно. Видишь, смотри, как я о тебе забочусь. Сразу рюкзак забрала. А ты вот не забрал свои очки. Забыл. Пойдем. Фотографии, что ли? Это доска почета. Представляешь, доска почета. Я думаю, здесь Миланы точно нету. Ага. А кто здесь есть? Вероникина директриса, по-моему, должна быть здесь. Директор школы. А что-то нету. Кто? А нету, гляньте, в этот раз ее. Вот эту тетеньку знаю. Да? Вот это. Это дяденька. Почетный гражданин города Зеленокумска. Гребенюк. Пойдем. А то она греется. Пойдем. Только страшно. Спи. Спи, собака. Я хочу там на турники. Пойдем посмотрим, где турники там. Уже сейчас идти надо будет, нужно быстренько так прогуляться и все. Видишь, там качели еще есть. И турники вон там. Нет, ты не знаешь. Молодец. Знаешь. Все, так, у нас осталось 10 минуточек. Давай 5 минуточек на твои эти турники или что там хочешь. Смотрите, сколько цветочков. Мишенька. Я пойду на качельку все-таки пройду. А портфель? Там их много, там их 4. Представляешь? Вот раз, два, еще и сбоку. Гляньте, солнце просвечивает иногда. Прям так тепло. Ветер прям бешеный какой сегодня. Самолеты что-то разлетались. Прикольная качелька. Ну мне, наверное, нельзя там кататься. Че? Да? Класс. Не, а мне, наверное, нельзя. Мне, наверное, нельзя.
Эти старые уже качельки. Ну как, прикольная качелька, глянь? Да. Слушай, у тебя правда прикольно. Но это для больших уже, конечно, деток. Для малышей не пойдет. Пластики есть, Миха. Да. Пошли. Вон они. Какие? Вон прыгать. А, давай. Давай. Давай, она Ногой. Давай. Раз, два. Оп. О, гляньте, уже прям молодец. Не, надо было там развернуться вот так вот. И дальше обратно. Развернулись, да, вот так. Раз. О, молодец. А быстрее умеешь? нет. А вот маленькая. А можно мы вот так? Ну да, можно. Да просто туда. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Солнышко. 1, 2, 3, 4. Быстрее, быстрее. Молодец. Так, Мишка, у нас уже мало времени, все. Так, ну все, мы с Михой позанимались. Там закрыто. Нет, там открыто. Это сеточка с другой стороны. Короче, Миша сегодня... Что ты делал? Я? Да. Надеюсь, занятия. Ну, чем ты занимался? И? Молодец. А что играл? Что там играл? Нет, там что ты там делал? Получается, собирал Собрала зайчика. зайчика, да. Концы. Да, это пазл. Типа концы. Да, а что там еще было? Вот зубки. Дул, да? А ты что, мама? Миша не хочет делать. Написано. Там написано, зубы делают новые. Пойдем? А где? Пошли делать. Отдельно. Мы встретили Руку. Нику. Идем до бабушки от Светы. Надо ей помочь там покрасить ее. Короче, мы Я тоже идем. буду помогать. И тут появляется Вероника. А я буду тяпать траву. А ты будешь тяпать траву, хорошо. Да. Окей, Гугл. Вероник! Я еще по жопе дам. А что там помогать учителям? Надо, на. Что? Ну, экзамен завтра будет просто. А ты что? А, ну, пустили растаяли. А, ничего. Вот там Пойдем. дома. Вот. Ой, Вот там. бабушка Света у нас теперь живет там. Кто-то мне звонит опять. Вероника мне звонит. От Вероника. Сейчас она повернется. Чё? Я не могу. Звонит она мне. Нет, спасибо. У меня портфель тяжелый. А! Вот. Мои волосы. Так. Не, ну вообще, стой, Миш. Миш, там машина. Что ты такой дом? Миша, у тебя печенье вываливается изо рта. Здесь опасная дорога. Никого. Быстро. А шутка, бежим, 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 бежим. Он валяется. А что это тут цветочки какие-то? Это тюльпаны. А, это Я тюльпаны? пересаживала их. Сколько много. Розовые тюльпаны, да. Ну, розы, да, помню были. Гля. Мася в песке. Мась, ты что делаешь? Это жесть. Да, я с ним. Мась, у тебя все нормально с головой? А, не могу я с тебя. Давай красить. Красотка. Куда пошла? Давайте Куда ты красить. мылишься? Сейчас пойдешь. Ну, там у нас там где жених. Она везде Вот ты валяется. смотри, что делает. Вон он жених. Ну, там жених сидит. Идет, идет. Все, узрел. А там еще какой-то он, глянь, белый.